Это история о том, как трое смельчаков отправились в непроходимый лес, чтобы проверить на себе, удастся ли им выжить в этом суровом лесу, с набором для выживания 60 в одном, который они купили на Озоне всего за 1500. Ну а что их сегодня ожидает? Остается только догадываться. Итак, в общем, сегодня мы отправились в лес не с классическим боксом для выживания, который мы покупаем на Авито, а с набором 60 в одном с Озона всего за 1500 рублей. Вот именно с этим набором, который называется Energy Survival Kit, мы попытаемся выжить в сегодняшнем теплом зимнем лесу. Со мной несменный помощник Мария Дмитриевна. Это я. Я почему тебя схватил за шкирку? Надо бы, как будто я тебя вот так поднял бы, как зайца. В общем, давайте сразу просто посмотрим, что там находится. Итак, анпакинг, набор для выживания. Сразу же нас здесь встречает пустая коробка. Давай ее вот сюда, вот, но мы не мусорим, мы это все потом уберем. Термоодеяло, или как оно называется? Да. Ну, наверное. Мы в прошлый раз в Lucky Box за 200к мы затестили его, и это реально лютая штука, то есть им можно согреться. Такой маленький чемоданчик. Чемоданчик супер круто. И сейчас, чтобы немного, как сказать, затравить интерес, у меня сегодня есть перец, и мы его обязательно затестим, как Маша в лицо. как в лесных условиях работает перец в холод, если ты хочешь, например, поразить какого-нибудь дикого зверя. Затестим обязательно, так что досматривайте до конца, он будет лежать у меня в кармане, надеюсь, он взорвется. Опа-на, ребята. Так, во-первых, здесь флешка, что это такое? А, это фонарик. Это фонарь от USB в наборе для выживания. Трэш какой-то А просто. что, у меня вот есть, допустим, USB, ну-ка давай. О, смотри, можно даже лицо мне подсветить. Классная тема, ну окей, чё? Так, ребята, погнали дальше. На самом деле, я думал, это будет полное говно, но мне, по-моему, нравится, я вот так визуально смотрю. Давайте смотрим. Вилка-ложка. Ну, клевая штука. Это браслет Ну так он не для с этого. компасом. Ну как не для этого? Это в случае чего ты его можешь распустить, и Ну, у тебя типа, будет веревка. Если что, веревка. Ну да, вот смотри. Там у нас север, а теперь вот здесь север. А теперь, если сюда повернуться, вот здесь север. Вы думаете, я обманываю? Нет, посмотри. Вот, здесь север. Поворачиваешься Компаса нет. вот сюда вот. Север здесь. Отличный браслет для выживания. Просто шикарный. Что у нас дальше? Это, я так понимаю, выбивалка стекла. А, это ручка. Для выживания крайне необходимо. Ну, ручка, ну я знаю, просто написать какую-нибудь отметину, дерево нарисовать на руке. Ну. Может быть. Ладно, погнали дальше. Я уже вижу знакомые аксессуары моей аудитории и лично мне. Ну, легендарная цепная пила. Легендарная цепная пила пилит просто не... Прошел 1 час. Ну, классно она пилит, вон. Ну пилит, что-то пилит, мало, но пилит. Ну, как минимум, ей потом можно вот так руки еще погреть, что она горячая. Погнали дальше. О! Мы сегодня будем с огнем. Огниво, но без черкаша. Смотрите, 2 веревки. Огниво, 2 веревки. Я так понимаю, это на растопку. А вполне возможно, это чтобы сделать свечку Да, самодельную. возможно, Фитильки. фитиль. Мне вот тоже кажется. Леска и 2 крючка и наживки. О! Это, наверное, свисток. Поезд Лондон-Хогвартс отправляется не успевшим сосить. Это в режиссерской версии было. О, это набор отверточек. Я, если честно, не понимаю, но это типа все прикольно. Уже половина вещей для выживания, типа, абсолютно тебе не надо. А, ну речь же идет не чисто о выживании, которое в лесу. Но на самом деле, типа, это прикольно. Такой маленький чемоданчик реально бросить можно куда угодно. Да. И тут есть все необходимое. Так самый прикол, 1500 рублей. Это правда, я вам не вру. Вот, смотрите, скриншот. А за ты повернул? Что, думаешь, он прям там, что ли? Да нет, потому что я обрезан по половину кадра, ну как ты будешь его показывать? Ну покажи там повнимательнее за зум. Вон там вот, вон, смотрите, видите, вот на том дереве. Вот там вот маленький скриншот, сейчас я его... Подходи. Вот он, смотрите. Теперь удачно. Погнали дальше. Что тут такое? Что, еще один цвет? Блять, это что такое? Ну это торпеда в задницу, что это? Кама-пуля. С чеку, чтобы ее потом можно было выдернуть как следует. Это водонепроницаемый футляр. А, ну наверное. А что ты сюда положишь? Головки для бит. Ой, Они сюда не влезут. как это называется? Но сюда, Бит правда, просто. нечего положить абсолютно. Ну,
Травы какие-нибудь, если ты летом, например. Если ты наркоман, например. Ну, может быть. Осуждаем. Может быть. Карабин с компасом. А почему... Я как-то на определенно компасом работать? Или он всегда же должен показывать в определенном направлении? А чем мы тупим-то? Маша, давай компас свой. Нет, север там, а здесь север не там. Как вообще может работать компас? Откуда он может понимать, блядь? Там просто вода и хрень нарисована на круге. Как может понимать, блядь, где север? Потому что все выдумка абсолютная. То есть волны всякие электромагнитные там, тому подобное. Так что, в нем есть GPS, что ли? Ладно. Так, ну смотрите, жгут. Все понятно. Это вот к этому. В комплекте, видимо, вот к травам. Это, кажется, фонарь. Вот сейчас самый главный момент. А он уже с батарейки? Да, пишите ставки, работает он или нет. Кнопка просто провалилась. Так ты его выкрутил Ты изначально. зачем что-то туда покрутил? Я наоборот его закрутил, он был раскручен. Так то здесь нет батарейки. Абсолютно бесполезная хрень получается. Ну да. Просто Если вы бесполезнейшее. без подготовки, да. Дома его не проверили весь, то это будет бесполезно. 300. Next. Нож. Надо проверить его остроту. Острый. Острый, Очень острый. реально острый. Смотрите, мы уже позавершаем к концу обзор. У него тут карабинчик. 2 пластыря. Мультитул кредитка! А, реально, я забыл просто, как она называется. Теперь понятно, почему это набор 60 в одном, потому что только вот в этой хрени 27 всего. Тут веревка, отвертка, Пила, угол. типа, Да, нет? ну ёптать, ну если уже и вот эта пила. Ну нет, это просто вот я вот поцарапал. А, вот, кстати, эта штука Нож. для огнива работает, нет? Ты помнишь, как от того искрило? Да. И лот. А, ну понятно, я каждый раз убеждаюсь, почему 60 в одном, потому что здесь тоже остальные 50 штук. Но это кайфовая штука. Тут есть вот щипцы, различные отвертки, еще нож. Чем-нибудь сейчас подковырнуть только. Вот такая вот хренотень. Тут еще какая-то тоже хуйня. Открывашка. А, вот оно что. Я думал, как в лесу без пилы. Вот она. А пила? Даже не в том месте Да. сломал. Отломил не в том месте. Отличная пила. Пилит шикарно. Не знаю, зачем она нужна такая. Но объективно вот этой пилой же вообще ничего нельзя сделать. Ну типа, она тебе никак не может пригодиться. Интересно, они сантиметры в линейке тоже считали как товар один? 100%. Вот типа, даже вот этой штукой, мне кажется, можно удобнее. Все в целом, на самом деле, давайте вот конкретно с этими предметами мы сейчас начнем обустраивать лагерь, вообще даже не представляя, что с этим делать. Для начала давайте разведем огонь. Нам нужны веточки. Это движение было. А вы как вытираете сопли? Сейчас. То есть движение всегда плавное, синхронное и без каких-либо прерываний. Вот ты почувствовал, что... Блять, сопли нахуй? Ты вот погнал, движение вверх, вниз, потом об куртку и как пистолеты достал. Когда в маршрутке едешь. А в маршрутке еще удобнее. Ты, получается, так же, типа, ходишь взяться за поручни, пошел вверх, потом, не, передумал, так, вытер и людей рядом обнял. Называйте дурку, говорю ему. Задачка сегодня не из простых, потому что всего лишь из 2 веревок нужно сделать полноценную лавку. Но мы с этим справимся, потому что мы кто с вами? Строители лавок. Нужны для начала как минимум ножка одна. Цепная пила. Давай! Настал момент нормально рассказать вам про следы. Вот смотрите. Вот такой вот след. Небольшой. И видно, что там лапки. У волка у него будут вот так накрест подушечки. Что очень характерно, что сразу заметно и понятно. Здесь это просто собачий. Ого. А, вот, видите, сколько красиво. Она шла в ту сторону, вниз. Вот ее подушечка и лапочки. Так что ничего страшного, хотя нихуя собак я очень боюсь. Я пошла за веточками, и мы сейчас что-нибудь отсюда стащим. Так. Зимой в лесу костер разводить вообще в разы сложнее. Но ничего страшного. Не очень страшно. Валим отсюда. 2 есть, идеальной длины. Фу, хорошо как.
Сейчас я вам покажу, как делать настоящие лесные лыжи. Погнали. Какой ты урод, конечно, в этой одежде. Бля, что у меня уродского, если я вот просто на лесной пробежке? Стой, не шевелись. Думаю, кофта может промокнуть. А ты что делаешь? Я хочу попробовать развести костер. Ты же не умеешь. Считаю это оскорблением. Да. Вот, смотрите, юные выживальщики, вот если прям приглядеться, то видно, как вот этот стержень туда крошится. Но вот без таких штук зимой, когда сугробы, что делать? Оно и так разожжется. Пустил искру. Блин! Переборщил и пустил искру случайно. Короче, у нас есть термоодеяло. Можно его использовать как ледянка, кататься на нем с горки. Оно же порвется. Ну и что? Как ты так будешь кататься, если оно порвется? Ну, на кусочках потом, оно мне все-то и не нужно. А это какие деревья вообще растут здесь? Это дань сосна. Серьезно? Вот это все сосна? Вот это сосна. Вот смотри, у нее у высоких уже, у взрослых, вся вот эта Сосна? Я вообще думал, что это чисто типа стандартное дерево. В смысле? Я не знал, без названия. У нее верхушка уже растет, а низ не растет. У нее из каждой иголочки, из каждой гнездышка, грубо говоря, по 2 иголочки. То есть из каждого по 2 вот так. А у ели по 1. И у нее шишечка маленькая, Как у него. а у сосны такая а у ели длинная. Все-то вам надо. И это считается хвойное дерево. Опять эта минутка познавательности. Ты куда уже? Много? Да много. Да мало. Так получается, это одноразовое огниво? Нет, а это же весь стержень полностью из этого сделан. А Нет. почему он серебристый внутри? Ну это просто сверху он покрашен. Весь стержень это вот эта зажигательная. Нет. Да, Откуда инфа? 100%. Потому что вон, смотри, как я углубляюсь. В чем тогда его смысл был бы? Ты думал, вот эта краска зажигается, что ли? Конечно. В комментариях нас рассудят. Так весь стержень не может быть кремнием. Как? Потому что кремень дорогой. Ты должна сейчас рассыпать все это. Я этого боюсь. Салют! Снега закинула зачем-то. Нет. Я же тут подготовила. Ой, веточки. Дуй. Да все мокрющее просто. Ну, конечно. Вусрань. А как? Вот же, смотрите, зачем мы... Тут же вот был розжиг. Вот это все продумано, да, реально? То, что если мы зимой. Так что вот, держи. Это набор для выживания. 61 в одном. Не отклоняемся от цели. Пока вся вот эта ерунда происходила, с розжигом огня я сделал 4 ровные спила одинаковой длины. И у нас есть 4 ножки. Вообще, мы там когда ехали, он тут Авран, Переван. Не знаю. Там лежат поддоны. Просто в лесу поддоны. А мы уехали реально далеко в лес. Ну, то есть мы прям в сильную глубь уехали. И вот эту вот мы дорогу, это вот мы сами накатывали. И там просто развернулись, сюда обратно спустились. И можно взять вообще поддоны просто и кинуть поддоны, вот те лавка. Но мы таким заниматься не будем, ребята. Все, теперь остается сделать самое простое — седло. Я думаю, примерно вот так вот. Короче, если я построю лавку быстрее, чем ты разожжешь огонь, ты на моей лавке не сидишь. Что, не получается у тебя? Я пока просто крашу, он же сказал подождать его. За неимением ничего, то в целом цепная пила норм. Что, ты готова? Ну, Давай. попытки готово. Я же вроде мало накрошила. Вот. О! Уф. А ты рано начинаешь накладывать.
Подуй немного, подуй. А, А если волосы легко ведь прожигаются? О, давай затестим. Вырви у себя несколько волос. Да сейчас. Чего там И такого? что толку-то будет меньше, чем вот от этой херни, например? Нет, ради выживания, да? Можно было бы и вырвать. Не, ну давай реально, смотри. Ты что, дурак, не надо! Делаешь. Немного больно тянет. Ну смотри. И вот сейчас вот с этим, мне кажется, реально можно просто. Подержи-ка пучок. Пучок именно, они сейчас раскрошатся. И прям в руку ей. Это будет секретный ингредиент. Это что такое, вы слышали? Призрачный Это как будто поезд реально был. Да. А, так а может быть с трассы доносится? Поезд? Но не поезд, это, А вы не это знаете, фура, что наверное. поезд-то проложен, ну, не по трассе, не по центральным дорогам, он Так в нет, глуши это был. сигнал фуры был. Вы, Это вы поезд. да вы слышали когда-нибудь, как фура? Да нет, ну, Орёт. фура. А мне долго держать вот эту... Ты пока что просто любуйся. И что, противные волосы Это ужас какой-то, ну это какое-то колдовство. Садом. А если кто не хочет портить тебе прическу, задница есть. Ну я бы не смогла оттуда такой пучок срезать. Ну вот прям сейчас поставь паузу и пощупай. Там пи***ц у тебя, Оксана. Что за разговоры? Это дети смотрят вообще-то. Это будет как заправка. Да заправь уже. Короче, зажигаю. А волосы, Это сейчас ты кинешь туда их. когда загорятся? Давай, закидывай. Еще раз, искры. Душисто, ну душисто. Она рыгает, Женя. Она там рыгает. Я сейчас все сделаю. А вот это... Давай, реально. Не, вот это я считаю нельзя использовать. В этом был бокс. Ну я считаю нет. Чем вот это круче моих волос? Держи. Это же, по сути, то же самое, только хуже. О, это качель. Круто. Ну, сравни эту качель поганую с Жениной лавочкой будущей. Качель здоровская. Джутовая лента. Да? А как я сейчас сказал? Джутовая лента. Джут? Джутовая лента. Блин, слушайте, вот это сейчас, по-моему, реально будет тема. Но мои волосы все равно поприятнее. Фу, бери, у тебя противный чепчик вылез. Какой? О каком чепчике идет речь? Я думаю, этого достаточно. Смотрите, ребята. Сейчас будет шок. Скорее, живее. Все? И все? Ты все сброил только что. И все? Вон махнушки. Вот так вот мы во Вьетнаме добывали огонь. Во Вьетнаме нет еловых хвойных растений. Ладно, я обманул, это был Вьетконг. Это была Екатеринбургская вьетконговская битва. Все мокрое, просто вода льется. Да. Ну чё, огниво официально затестчено и рабочее. Ну все, я могу уже пойти заниматься более важным делом. Я просто додумался максимально гениально. Почему я сразу так не сделал? Если вот сюда засунуть 2 палки, то пилить просто супер кайф. То есть не больно пальцы. Бомбически. Ребята, вашему вниманию охренительная лесная лавка. Блять. Нам бату. Вашему вниманию охренительная лесная лавка. Погнали. Опа. Держится? Держится. Отлично. Вот и все. Хотел сказать пресс-эф. Респект Егорику. Крутейший человек, просто крутейший. После Димы Масленникова. Наравне. Короче, mission complete. Переходим дальше. А чё мы тупим-то?
Скамейка есть, нужна жилище теперь. Погнали дальше. Короче, мы проебали огонь. Да не огонь, не смей! Гореть. Начинаем строить жилье или просто какое-то небольшое убежище в форме шалаша. Я придумал просто гениальнейшую вообще вещь, ребята, и ты тоже слушай. Мы сейчас тащим сюда поддоны. У нас же там есть плоскогубцы. То есть мы можем из поддонов достать гвозди и с помощью гвоздей сделать охренительное жилище. Это невозможно, ты их не достанешь. Достану. Не достанешь. 100%. Ну что, приступаем строить жилище. Ха! Просто для простого, для следственного эксперимента. Один гвоздь я попробую вырвать. Отходи. И вот так вот сейчас будет. Нет, нет, нет! Смотри, она просто сумасшедшая. А что? Хорошее полено, смотри какое. Ну давай, жги. Ну, мы проводим его красиво. Если в тебе не осталось ничего человеческого. Смотри, я покажу, как на сопли правильно вытирать. И вот так вот надеваешь дальше. Единственный канал на ютубе, где оператор унижает действующее лицо. Только один человек в своей жизни вытирала шапкой сопли свои. Здравствуй, отец. Ну да, окей, это, блядь, невозможно сделать. Вот есть начало. То есть, как минимум, мы уже не на земле. Ну, И замерз. как замерз-то? Как замерз-то? Тут жара. Но вообще, без шуток, то вот так вот вполне себе реально. Тем более в погоду, которая сейчас, провести ночь. То есть, я думаю, ночью отпустится до минус 10 примерно. И если всю ночь поддерживать костер, и у тебя есть термоодеяло, плюс ты лежишь не на земле, то, я думаю, вообще... Можно еще хвои накидать. То есть, в целом, ты проведешь вот так вот ночь очень легко. Ну, конечно, не легко. Ты ее переживешь, ты не замерзнешь насмерть. Вот. Получается, с собой надо всегда таскать термоодеяло и Поддон. поддон. И вот так вот. Из плюсов всего этого у меня красивый вид, и кровь всегда поступает в голове, так что я умру примерно через час. Ой, что это? Что это? Уберите его! Ладно, поехали. Это не только термодело, это также и отличная ледянка. Птичий полет от лица птицы. Ну или как мы выяснили, что видит птица, когда ее сбивает. Что это у него? Рука. Сын! Салам алейкум! А еще я могу башкой в него влететь. Давай. Я хотела... Как работает аэрозольно-струйный перцовый баллончик в лесу, использование по применению. Это наша цель. Мы, главное, большим пальцем поднимаем затвор и полностью его выпшикиваем. И уходим. Офигеть! Ну что, ребята, вот и подошло к концу наше выживание сегодняшнее в лесу с набором для выживания Сазона за 1500 рублей, ну с копеечками. Сегодня получилось какое-то самое бичевское выживание из всех на канале. Ну это же не стандартный лаки-бокс, поэтому нормально. А если оценивать объективно, я на самом деле считаю, что бокс просто охренительный. За такую ценник, естественно, если покупать все это отдельно, выйдет, я думаю, наверное, дешевле, хотя, возможно, и не факт. Но на самом деле мне все понравилось. То есть и со всеми этими предметами большинство из них тебе пригодится в лесу и однозначно тебе помогут. Единственный реально большой минус, то что из двух компасов ни один не работает. Вот это вот Это самый большой странно. минус, да, это немного
затупляет его оценку, так сказать. Так бы было бы 10 из 10, 100%. Ну, на самом деле, есть правда все необходимое, и за такой ценник, я считаю, это правда достаточно неплохо. В общем, мне понравилось. Вот чё скажи Я сама. считаю, плюс вайб, просто погода супер, мы в лесу. Это было реально нестандартное выживание, это был чил в лесу, на чиле, на расслабоне, начинаем Новый год. Да, ну на самом деле правда, то есть вот благодаря вот этим предметам мы разожгли себе огонь. Дом получился сегодня никакой, но это и может добавлять какой-то экстремальности. То есть, по сути, именно используя только предметы, которые в этой маленькой коробочке, можно переночевать. То есть с огнем и с термоодеялом ты сможешь пережить эту ночь. Мы говорим именно о погоде, которая сейчас происходит. Ну, в целом, вообще как-то вот так вот. Что думаете вообще? Пишите комментарии. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте лайк, палец вверх 100% и подпишитесь на этот канал. Самое главное вообще. Вам не сложно, а нам очень приятно. И если же вам понравилось, мы будем искать более какие-то крутые наборы, там что-нибудь еще интересное и в целом отправляться в лес снова и снова. Вообще, ребятушки, я всех обнял, приподнял. Всем всего хорошего. Короче, ребята, всем пока.